Всем привет! Это канал Тіхонський ТВ. Проект Проєкт 7. Ведущая Татьяна Карнута. Вперд! 31 травня на пейзажній алеї відбувся благодійний концерт, організатором якого є Київський мотоавтоклуб. Президентом та засновником якого є Сергій Малік. Наша знімальна група також побувала на цьому чудовому заході, який відбувався у вільній формі такого собі байкерського пікнічка. А також ми змогли насолоджуватися з чудовим співом виконавців. Після цього ми змогли поспілкуватися з директором самого і президентом Сергієм Маліком з приводу даного заходу. Я Сергій Малік, президент Київського президентського клубу. Ми регулярно проводимо такі би хотілося б чаще, але... как есть. Э, ну, во-первых, внести какой-то позитив сегодня. Потому что все же хорошим побит, с весна. Э, лето уже, уже лето, да, то есть завтра уже лето. И жизнь, жизнь, продолжается. К сожалению, мы уже привыкаем к в состоянии войны. Но жизнь продолжается. И э, хотелось бы покоя, чтобы время было мирно понятно чтобы было все хорошо, чтобы каждый, приходя к себе в норку, надо в среди мы проводить регулярно. Просто, потому что ну, людям нравится. То есть как бы вопрос. Наша миссия может опять что-то ну, Попытаться внести какого-то свет, светлого, позитива, хорошего. Все в отеле. У меня какие-то такие большие, потому что достаточно часто бываю занятым и нечем сравнивать. Солнышко светит, детки могут детки, детки, водичка льется, Красота. Радоваться, научиться этим всем моментам. Я думаю, що все у вас буде З праздником, з праздником, з праздником. Сюди троєць. Божья нас нам поможе. Київські студенти Інституту декоративно-прикладного мистецтва і дизайну 3 червня розмалювали найбільший рушник в Україні. Величезне полотно розміром 15 на 50 метрів розстелили у внутрішньому подвір'ї самого інституту. Розписом займалися кілька десятків людей. За словами самих організаторів, величезне полотно піднімуть над землею аеронавти. Цю подію планують занести в Національний реєстр рекордів як найбільше рушних літає. на станції очистки води або 2 стартував перший етап проекту по очистці води з крана при оксидантів. Після завершення очистки мер шмат стакан води. сказал, что по вкусу она ничем не отличается от бутилированной. С утра 3 июня в Марье на Донецкой области начались бои. Они длились не сутки до утра 4 июня. Как сообщает нам источник сегодня ЮА, с нашей стороны погибло 5 военных, еще 38 получили ранения. Со стороны же противника были тяжелые потери до 10 единиц бронетехники. Вам известно, 6 июня в Киеве должен произойти гей-парад, или как его еще называют Марш равенства. Но всеми любимый Виталий Кличко, наш мэр, высказался против этого гей-парада. Но ни в коем случае не потому, что это гей-парад, а потому, что он считает, что может в этот день произойти провокации. В анонсе сегодняшнего выпуска нашумевший блокбастер Терминатор. Но не просто терминатор, а терминатор 5. А, 5. Терминатор 5. Что? Гу, быстро в кинотеатре смотреть на старого Арни. вспоминать, как когда мы смотрели в четвертую, в вторую, первую часть, которая, между прочим, 31 год. Great background. Oh my God, look at this. What a handsome devil. Лайкайте, nice. like, читайте, комментируйте, постите наши видео на своей странице в соцсетях. А также вы можете, несомненно, принять участие в наших выпусках. Каким образом присылайте свои интересные видео новости, а также фото новости нам на странице, на Facebook, на контакт нашей группы. А также наша команда будет благодарна за вашу каждую поддержку на этот номер банка под нашим видео. Ну что, всем огромная благодарность, благодарность оператору Славе Тихонскому и этому красивому дому Impreza Studio.